наверное, День Победы — это самое яркое впечатление детства, да и, пожалуй, всей прожитой жизни. И думаю, что так и останется на всю жизнь. Потому что его предощущение и ожидание началось с самого начала наступления, 16 сентября. Это было очень тревожное ожидание, ожидание вестей с фронта, ожидание того, что будет с отцом, который там. Я помню мать, которая сидела на ступеньках нашего старого дома и по несколько часов вечерами просиживала, и просто ей было трудно встать. Она ждала вестей, ждала тех людей, которые могут их принести. И 20 числа пришла наша тетка и также застала мать, сидящей на ступеньках. И она сказала: он живой, самое главное, что услышала мама, и это было для нее главным. Он просто получил сильную контузию и буквально дня 3-4 нас не узнавал. Но потом уже начал приходить в себя. И самое главное, о чем он жалел, что его так и не пустили уже в Сухум, который освобождали в те дни. Ну и, конечно, День Победы. И в Гудаутах, где мы находились, им стало 27 сентября. Как ни странно, потому что потом уже было предощущение и была уверенность в том, что мы дойдем до Ингура. А 27-го, когда весь город взорвался канонадой, автоматы и более крупные орудия, все гремело. И это ощущение такой радости, пожалуй, никогда в жизни не удастся больше испытать. И это очень-очень ярко, потому что все друг другу на улице были братья. И это очень хочется частенько вернуть, когда мы все, и детвора тоже бегала, и не боясь этих шальных пуль, и никого они, слава богу, и не тронули. Но так все гремело, начиная где-то с 4 часов дня, когда мы узнали, что да, столица наша, которая и была нашей, она вернулась нам в руки, нашему народу, который ее заслужил своей кровью, лучшими сынами. Это было потрясающе, да. И я возвращаюсь частенько мыслями в этот день, и очень хочется, чтобы вот то ощущение единства и то ощущение любви к каждому, кого мы видели на улице, и знали, и не знали, оно вернулось. Я очень люблю этот день, да. А дальше уже было ощущение, что да, 30-го или любого другого числа, да, мы достигнем окончательной победы. Но то, что творилось 27 сентября 1993 года в Гудауте, это очень трудно передать словами сейчас.